Добро пожаловать на мой канал, дорогие зрители. Сегодня у меня просто взрывная новость, которая буквально стала одной из самых обсуждаемых в Рунете. Пришло время рассказать правду. Я хочу навсегда покончить с этими грязными слухами. На программе у Малахова Полина Диброва появилась с жуткими синяками на лице, и теперь вся страна гадает, что же на самом деле произошло. Как объяснила это сама Полина, то все просто. Она потеряла сознание из-за интернет-травли и получила эти травмы при падении. Но все ли так однозначно? Буквально через несколько часов после эфира в дело вступили серьезные эксперты и провели свое шокирующее расследование. Но перед тем, как начнем, обязательно подписывайтесь на канал и досмотрите до конца. Я расскажу вам другую версию о том, что на самом деле произошло с Полиной. Поверьте, это правда вас удивит. Когда бы в жизни я не взяла на себя ответственность разрушать чужое счастье. Итак, начнем по порядку. Полина Диброва пришла к Малахову и со слезами на глазах показала фотографии своего изувеченного лица. А вот эти фотографии в синяках, которые вот сейчас я вижу, что это вообще? Может быть, они стали причиной развода? С ее слов все произошло во время отдыха с детьми. Полона из-за жуткой травли в интернете боялась даже взять в руки телефон, а когда все-таки взяла, то тут же потеряла сознание и немного стукнулась. После этого она 2 недели ходила в темных очках и никому об этом не говорила, даже мужу. Поверим? А вот что интересно. Сам Андрей Малахов признался в эфире, что перед записью этого шоу ему звонил сам Дмитрий Дибров и просил быть помягче с женой. Интересно, он уже узнал про синяки или нет? Звучит двусмысленно, не правда ли? Но тут в дело вступила адвокат Екатерина Гордон. Женщины есть женщины, нам всегда нужно докопаться до сути. Ну и Катя Гордон просто так не успокоилась. Она тут же обратилась к знакомому судмедэксперту, и тот сказал фразу, которая все поставила с ног на голову. Так упасть можно только на те же грабли. Разъясняю, если кто не понял. То есть, по мнению специалиста, такие травмы могут появиться только от повторяющихся ударов. Как вам такое мнение? Уже звучит намного страшнее. Надеюсь, не дошло дело до рукоприкладства. Но в дело включилась пластический хирург Светлана Мороз, которая выдвинула совершенно другую версию. Она заявила, что такие синяки, особенно в области висков, могут быть последствиями эндолифтинга или липофилинга. Для тех, кто не в теме, это такие косметические процедуры. То есть, возможно, Полина просто скрывает очередную пластическую операцию под видом травмы от падения. И тут на поле выходит Мария Погребняк, бывшая жена футболиста Павла Погребняка. Так вот, Мария прямо заявила, что вся эта история с обмороком выглядит крайне неправдоподобно. По ее словам, это классический прием попытаться вызвать сочувствие у зрителей, тем самым сменить гнев на милость. Она предположила, что синяки могли быть результатом блефаропластики, подтяжки век. Но тут не буду спорить, думаю, она в этом неплохо разбирается. Явно уже что-то с собой делала. А теперь самое интересное – детали, которые многие упускают. Во время передачи Малахова была озвучена и совершенно мистическая версия. Оказывается, что бывшая жена Товстика Елена сделала у известной гадалки приворот на смерть Полины. Представляете? Одна из зрительниц заявила, что она точно знает, что Елена Товстик обращалась к довольно известной гадалке и якобы делала обряд на приворот Романа и обряд, простите, Полина, на смерть Полины. Вы верите, что Лена могла пойти на такое? Ну, честно говоря, я видела какие-то моменты, которые мне показывал Роман, что-то, сейчас вот точно не знаю, но... Как вам такой поворот событий? А теперь давайте разберем всю цепочку. Полина Диброва уходит от мужа к другу семьи миллиардеру Роману Товстику. Одновременно разрушает 2 семьи и даже забирает к себе жить детей любовника. А потом удивляется, что ее травят в интернете. Елена Товстик, между прочим, многодетная мать 6 детей, которую предал не только муж, но и лучшая подруга. Хотя сама Полина всячески открещивается и говорит, что давно с ней не общается. В жизни бы не поверила, что она может так вот предать меня. И мой муж может вообще так меня предать вместе. Я познакомилась с ней давно, в 2012 или в 2013 году, но с 2017 года нас ничего не связывает, и никаких 10 лет нет. Мы действительно несколько лет подряд отмечали дни рождения детей, потому что, собственно, поэтому и завязалось наше общение. Ее интересы представляет Екатерина Гордон. И со слов адвоката, все заявления Товстика выплатить жене $1 миллиард отступных – это лишь грязные сплетни. Он ей не выплатил даже и 30 миллионов. Верим? И вот, на фоне всего этого скандала, Полина появляется у Малахова и рассказывает, как ей тяжело от того, что люди ее осуждают. А вы знаете, что еще интересно? В самый разгар этого скандала появились слухи о том, что у самой Екатерины Гордон был роман с Романом Товстиком. Простите за тавтологию.
Представляете эту иронию? Адвокат, который защищает брошенную жену, сама подозревается в связях с ее мужем. Прямо Дон Жуан какой-то. Катя, конечно, все отрицает и называет это грязным бросом романа. Более того, она заявила, что бизнесмен даже предлагал ей деньги на позитивную пиар-компанию в его пользу. Но знаете, как говорят, дыма без огня не бывает. И теперь некоторые люди задаются вопросом, а не из личных ли мотивов Гордон так яростно защищает Елену Толстик? Полина призналась телеведущему, что уже 2 месяца принимает успокоительные препараты. При этом она продолжает вести свой женский клуб, который приносит ей около 37 миллионов рублей в год. Неплохая такая финансовая подушка, согласитесь? Вся эта история с каждым разом становится все запутаннее. С одной стороны, измена Полины, разрушившая 2 семьи. Когда я почувствовала, что во мне уже что-то надломилось, и что я обратила внимание на другого мужчину, я пришла и об этом сказала. С другой, ее попытка хотя бы немного сгладить углы своим приходом в известное телешоу. Получилось или нет, я, если честно, так и не поняла. А вы что думаете? Верите ли вы в историю с падением от избытка стресса? Или считаете, что Полина просто пытается оправдать свои поступки и вызвать сочувствие? Развод бы состоялся и без этого. Спустя 15-20 лет такие глаза открываются, и ты говоришь, а вот дети выросли, а вот у мужчины моего уже, скорее всего, а может быть даже и не одна за это все время. А что делать-то мне? Я все это время жила вот в этих розовых весенних очках. Пишите в комментариях, очень интересно ваше мнение. И не забывайте про лайки, и обязательно подписывайтесь на канал. Берегите себя и своих близких. И до скорых встреч!